Думал вітаю всіх знову глядачів телеканалу Скіфія. Ми продовжуємо розмовляти з цікавими гостями. Продовжуємо їх запрошувати до нашої студії. Сьогодні ми поговоримо з Олександром Волошином, старшим науковим співробітником обласної інспекції по охороні пам'яток, історії та культури. Саша, я вас вітаю. Доброго дня. говорити ми будемо з вами про пам'ятки. Про пам'ятки. Це доволі я думаю, цікава тема, і дуже багато можна чого розказати, тим паче, що цього тижня здається був день охорони пам'яток. Да. я по-русски, 18 aprile був день, Міжнародний день пам'ятників і історичних мест. І я працюю в обласній інспекції по охрані пам'ятників. І от к этой даті, так сказать, Кому дню, в, тада, в общем, про пам'ятники. Ну, Давайте не, почнемо да, з того, скільки да. пам'яток в навіть не з того, скільки пам'яток в Херсоні. Що таке пам'ятки? Бо російською це слово не звучить як пам'ятники, і багато людей собі уявляють, що це пам'ятники ят... пам в класичному розумінні, що це просто якісь статуї, фігури людей, яким поставили там, після їх закінчення життя і. І якось змогли їх, я не знаю, якісь, якусь увагу їм приділити. Насправді, що таке пам'ятки українською мовою, це так звучить. Да. Ну, по-русски, це в будь-якому випадку пам'ятники, просто в більш широкому смыслі це ну, вот ми займаємося пам'яті. У нас є есть... В областной инспекции на учете памятники истории, памятники монументального искусства и памятники археологии. Ну, и все они разные, то есть по, по, по сути. Их очень много на территории области. Всего у нас на учете в областной инспекции насчитывается 5748 памятников. В общем, из них более 3400 памятников археологии, 2200 памятников истории и совсем немного, 70 два объекта памятника монументального искусства. Что вот. такое? Давайте будем объяснять нашим глядачам, что такое памятники монументального искусства. Ну это вот как раз вот те вот та, та вот скульптура монументальная. Ну давайте я так буду буду вот примеров отталкиваться вот от самых. У нас в области три памятника монументального искусства национального значения. Это скульптура Течанка в городе Каховка. Это половецкие каменные изваяния на территории Асканийского заповедника. И в городе Херсоне памятник Ушакову. Это вот таких три, ну, скажем так, лучших памятника искусства. Ну и по Херсону мы можем для примера вспомнить. Это там памятник, восстановленный памятник Потемкину, памятник Суворову, памятник Шевченку. Ну вот такие вот... Ну, то есть и все остальные памятники, памятники вот афганцев здесь рядом, ну, то есть много. Мы сейчас побачим, я думаю, на экране фотографии памят... памяток разных памятников, и я думаю, что это одни из самых интересных, вы разом также можете увидеть их на экране. Давайте... Да. Ну вот это памятник Шевченко на площади Шевченко в городе Херсоне. Это вот Шевченко-Зеническая. Ну, тогда мы будем только это видеть, да, и слышать мой голос. Ну, давайте тогда быстро посмотрим. И... Это, я так понимаю, это ворота, они также имеют это, да. до какой категории памяток они относятся? Это уже памятник истории, это вот памятник искусства, это памятник первым корабелам в городе Херсоне. Тоже вот один из, из, лучших представителей монументального искусства. Это, я так понимаю, памятник архитектуры? Нет, это памятники истории и архитектуры. Некоторые памятники у нас дублируются. У нас в областной инспекции нет ведения архитектуры. Архитектурой занимается областной... Я разумею, не да. организация. Да, да в следующей организации это занимается архитектурой. У нас памятники истории, и они дублируются. Некоторые, то есть в классе ну, строений, домов есть это одновременно и памятники истории, памятники архитектуры. Ну, давайте это перейдем к памятникам истории. Начну я, наверное, вот с какой-то такой хронологической. То есть самые древние у нас, конечно, памятники археологии. Но я сотрудник отдела истории и искусства, и тогда буду больше рассказывать про памятники истории и искусства. Самые древние у нас памятники на территории области истории. Это памятники 18 века. В городе Херсоне самыми древними памятниками это часть Херсонской крепости вот те же Петербургские Чаковские ворота, Спасские соборы, Колокольня, Арсенал, рядом с которым мы вот находимся. Вот это вот самые старые памятники, это 18 века. Также дом, штаб-квартира Суворова на улице Суворова один, там, где проживал Суворов. И тоже один из древнейших объектов – это мемориальное кладбище на улице Молодежной, по Молодежной. Она тоже в датируется там самое древнее захоронение концом 18 века. Вот, это такие самые древние, ну, хронологически. Есть памятники 19 века на территории области. И одно из самых, ну, наверное, самый, самый большой комплекс памятников истории в области – это памятники Великой Отечественной войны. Их более 1900 1917 штук, по-моему, точно. Там разные братские, одиночные могилы, военная техника, тоже которому вот рядом с нами: танк, например, мемориалы. Ну, в основном это братские захоронения. То есть их очень много. Это более 90% памятников всего в области. Вот такой. Ну, вот как бы такие по главным категориям, это самые основные памятники. Можно еще, ну, там в в историю еще входят вот, виды памятников, это строение, либо это захоронение, то есть это комплексы, это либо видна. памятные места, но вот на территории области у нас сейчас ну, нет таких вот объектов истории, как, например, памятные места. Есть памятные знаки на местах, но вот именно памятных мест таких у нас пока нет. Давайте мы с вами поговорим про козацькі памятки, мы сейчас их побачим на экране, я думаю. Это, я так понимаю, отдельная категория памяток взагалі? Нет, нет, памятники казацтва в основном это памятники истории тоже давайте в хронологическом порядке их рассмотрим. То есть самые уникальные памятники казахства на территории области – это Каменская и Олешковская сечь. Это вообще две единственные сохранившиеся на территории Херсонской области сечи казацкие, потому что все остальные сечи были выше по Днепру и были затоплены водами Каховского водохранилища в свое время. Вот. Также есть Памятники, памятные знаки на честь важных событий, например, памятный камень на, в городе Каховки на месте штурма Ислам-Кермена войсками Богдана Ружинского. Это, ну, хронологически это событие даже, да, даже раньше вот этих ну, сечей, но там просто камень, каменный знак. И сама крепость Ислам-Кермен, как и Кизи-Кермен, не сохранились, тоже, были разрушены тоже. Потом есть памятный знак на месте Прогнойской паланки и памятники уже самим казакам. Например, памятный знак на месте формирования Черноморского казачества, памятный знак на месте Прогнойской паланки, памятники Богдану Хмельницкому, установленные к 300-летию Переяславской рады в основном. Они были единственный памятник, памятник Меницкому установленный вот в 21 веке. Вот сейчас это там в Тегинке, по, по, в Тегинке Береславского района. Там установлен новый памятник вместо старого. Старый был перенесен в Тегинку. Вот. Ну, на самом деле их довольно мало, судя с той истории казачества, которая у нас есть. Мы сейчас вот как раз занимаемся, так коротко скажу, подготовкой небольшого каталога давидника по памятникам казачества на территории Херсонской области и ведем как раз поисковую работу ну, на, пытаемся найти новые объекты и возможно их станет больше ну установят памятные знаки каким-то таким вот способом как-то хотим привлечь внимание к памятникам казацтва. Ну, вот, например, у нас есть памятник на месте Прогнойской паланки, это село Геройское Голопрестинского района. Но у нас также была Ингульская паланка, в центр которой несколько лет находился вот в Александр Это территория современного пивзавода, от него ничего, ну, терри, ну от крепости ничего не осталось. Александр Шанс, это вот крепость, рядом с которым был основан город Херсон в свое время. Я хочу с вами поговорить на такую актуальную, я думаю, тему, как mm -hmm. декоммунизация. Чи подпадают деякі памятники, памятки про закон, под закон про декоммунизацию? Ну, да подпадает. Мы сейчас, ну, я хочу сказать о декоммунизации, что в принципе процесс декоммунизации в Украине идет, начиная вообще, ну, там, с процесса 91 -го года, с независимости. И большая часть памятников советской эпохи, а их, ну, как вы понимаете, это подавляющее большинство, потому что у нас, в принципе, памятников заселения края всего, это уже многие из них, в принципе, были взяты на учет и рассматриваются как памятники только вот с конца 90-х, 2000-х годов. В советское время на них не обращали внимания. Ну, то есть вот такая тоже проблема у нас с памятниками. И с учета, в принципе, с учета, как памятники снимаются объекты советской эпохи. В 2000 году мы еще снимали нашим местным распоряжением с учета памятники. В 2008 году было снято, и в 2010 было приказом Министерства культуры, были сняты большинство, то есть более 90% всех памятников, связанных с советской эпохой, скажем так. И сейчас вот да, мы подавали на снятие еще список вот, из 38 объектов. Сейчас э, решается этот вопрос. То есть они будут занесены в такие э, в списки, которые не подлегают, не, не подлегают занесению до Державного реестра. Что <реклама> происходит с памятниками, которые подлегают ну, закону. у нас памятники, которые снимают все памятники, в принципе, и те, что на учете, и те, что не на учете, они ставятся за инициативой каких-то местных, местных советов или общин. То есть и когда они снимаются с учетов, они также остаются на балансе этих общин. И в принципе просто э, как бы вопрос решения там будет этот памятник стоять, будет он снесен, будет разрушен, переходит в их веданию. То есть это все зависит от местных общин. То есть как община решит, что с ним делать, то с ним и будет. Многие из них, конечно же, скорее всего, будут уничтожены. Такой процесс. Было бы, было бы неплохо, чтобы, конечно, эти все объекты передавались в музей, ну хотя бы лучшие из них. Понятно, что не все. Не... Потому что многие памятники советской эпохи были типовыми. Ну, там те же памятники Ленина, их было очень много. Просто, просто очень. Более 300 их было в области. И, и понятно, из них были многие типовые, из недолговечных материалов. Ну, там, гипс, цементы, они раз, ну, разваливаются. И невысокого художественного уровня. И тут, понятно, они были все на учете как памятники искусства. Они, конечно, не, сос... не состоятельны для памятников искусства. И, конечно, многие из них разрушатся. Но, в принципе, ну, некоторые лучшие из них, конечно, было бы хорошо, чтобы отдавались в какие-то музеи. для, То есть это все-таки экспонаты. Памятник, в принципе, экспонаты. И вот та... Ну, Одной из отраслей вот тех наук, которые мы занимаемся, это памятковеденье, так сказать, мы и краеведы, и памятковеды в какой-то, то есть мы рассматриваем памятник как источник исторический. Мы э, вот э, вот это наш источник. Мы мы его исследуем, исследуем историю, смотря на памятники, то есть как вот через призму памятника. Вот как-то так. И Хотелось бы все-таки, чтобы эти объекты сохранялись. Пусть даже, ну то есть история, понятно, <ф> будет меняться и там осуждаться пускает, то есть ну, то есть там с, с, этот, тоталитарный режим. Я я не против его осуждения, но против э, то, то, что присутствует иногда вандализм по поводу памятников, что памятники раз, просто уничтожаются, причем публично. Это все-таки плохо. Плохо. Это называется вандализмом, и ну как бы вроде, вроде в современном обществе вандализм это плохо. Я надеюсь еще пока, ну, по отношению к любым памятникам, пусть туда даже будет памятник Ленин. Оксандра, я вам дякую, що сьогодні завітали до нашої студії. і Хочу нагадати нашим глядачам, що з нами сьогодні був Олександр Волошин, старший науковий співробітник обласної інспекції по охорони пам'яток, історії та культури. Ми з вами прощаємось буквально на три хвилини. Повернемось до студії одразу після кліпу.